Так, мозги, моторная коса. Это моторная коса, это система подогрева свечей. Вот реле, все да, это. релюшки все Да, есть. форсунка управляющая, вот. Вот Так. она стоит, никто ничего не снимал. Так. Она на месте, вот она стоит. Форсунки. Так, сцепление. Сцепление. Это коробка. Лапа. Так, корпус воздушного фильтра. Лапа. Ну, турбина, там все это на месте. Так, приборка на всякий случай. Там, возможно, она будет другая, здесь электронная. Это потроха от бака с электронным насосом. Там, возможно, будут другие. Короче, проводка вот такая. Потому что, возможно, что-то надо будет добавлять в косу. Надо будет поиграть. Но это вся проводка именно от нее. Это подсидельный, под задним сиденьем блок стоит. Ну, а это левый блок предохранителя монтажа. Ну и стартер. Фильтр родной с подогревом. Так, сейчас еще принесу. Сейчас один момент, мозги и все остальное. Так, блок именно от этого насоса. 294, насос 994. Это лучше не терять, потому что она не заведется больше никогда. То есть это чип. Его просто можно рядом с замком зажигания положить. Это блок EVS и сама антенна. Контактное кольцо, то есть для того, чтобы работала вся вот эта штука. Иммобилайзер. Это вещи, которые